Москва, 1938 год. Лубянка — сердце советской власти и тайн, которые лучше было бы никогда не раскрывать. Подвалы этого здания хранили не только секретные документы, но и нечто более темное, о чем не говорили даже шепотом. Иван Павлович, главный архивариус, прошел здесь всю свою жизнь. Он знал каждый угол, каждую пыльную папку. И все же за последние недели это место стало ему чужим. Пропажи документов, ночные шорохи, исчезновение сотрудников — все это заставляло его сердце сжиматься от тревоги. В тот вечер его вызвали к начальнику управления. Полковник Севастьянов сидел за массивным дубовым столом, уставившись на тонкую папку с красной печатью. «Товарищ архивариус», — начал он холодно, — «ваши подвалы превратились в рассадник слухов и мистики. Вы понимаете, что это недопустимо?» Иван Павлович кивнул, но неуверенно. Он сам не мог объяснить, что происходило. «Я сделаю все, что потребуется, чтобы разобраться, товарищ полковник, но я пока никак не могу объяснить происходящее», — произнес он. Севастьянов поднял взгляд. «Трое пропали, последний вчера. Ваши люди боятся заходить в архив. Мне нужен отчет через неделю. Если не справитесь, то... сами понимаете». Спуститься обратно в архив было страшнее, чем когда-либо. Металлическая дверь лязгнула, открывая темный коридор, залитый слабым светом ламп. Иван Павлович провел рукой по шляпе, пытаясь успокоиться, и вошел внутрь. С ним были двое: Артем Сумеров, молодой архивист с энтузиазмом новичка, и Зоя Соколина, опытный аналитик, которая считала все слухи о шорохах и исчезновениях бредом. «Павлович, вы так смотрите, будто вас здесь пугает каждая полка», — усмехнулась Зоя, поправляя очки. «Мне нечего бояться, а вот вам, товарищи, лучше быть настороже», — сухо ответил он. Архив был огромным. Длинные ряды стеллажей уходили вглубь лабиринта, исчезая в полумраке. Воздух казался тяжелым, а запах сырости напоминал о затхлом подвале. «Где пропал последний сотрудник?» — спросил Артем, стараясь выглядеть храбрее, чем чувствовал себя на самом деле. «У дальнего стола, рядом с папками архива номера 56», — ответил Иван Павлович. Они остановились у деревянного стола, на котором лежали обрывки бумаги. Края страниц были обуглены, как будто их пытались сжечь, но огонь загадочным образом погас. «Это все, что осталось», — прошептал Павлович. Зоя нахмурилась. «Кто их сжег?» «Никто. Они так исчезают. Я видел это своими глазами», — твердо ответил архивариус. На бумагах был странный символ — круг с расходящимися линиями, словно лучи солнца. «Это что за ерунда?» — спросил Артем, осторожно трогая край страницы. «Символ из архива номер 56. «Эти папки никогда не должны были попасть сюда», — пробормотал Павлович. «О, да бросьте! Вы же не верите в эту чепуху, правда?» — скептично произнесла Зоя. Иван Павлович не ответил. Ночь застала их в архиве. Иван Павлович настоял, чтобы они остались, чтобы выяснить, что происходит. Он сел за один из столов, вглядываясь в документы, но мысли то и дело возвращались к событиям прошлых недель. Люди говорили о шепоте, об ощущении чужого взгляда, но он до сих пор не мог понять, как это связано с исчезновениями. Сумеров тихо перешептывался с Зоей в дальнем углу. «Ты правда веришь в эти сказки?» — спросил он. «Нет, но что-то здесь не так. Это место давит на мозги», — ответила она, снимая очки и потирая глаза. Тишина вдруг стала оглушающей.
Иван Павлович поднял голову. Звук шагов раздался откуда-то из дальнего ряда стеллажей. «Кто это?» — спросил он, вставая. Шаги стихли. Вместо этого послышался шорох, словно кто-то перелистывал страницы. «Артем, проверьте, что там», — велел он. Сумеров пошел к стеллажам, но замер у их края. «Следы», — пробормотал он. На полу были следы босых ног, тонкие и узкие, как у ребенка. «Тут никого нет», — добавил он, повернувшись. Зоя подошла ближе, глядя на свет, который вдруг появился на стене. Тонкая полоска, словно от приоткрытой двери. Свет начал расширяться, из него стала формироваться тень, высокий и тонкий силуэт, который не двигался, но казался живым. «Назад!» — крикнул Иван Павлович, но свет погас так же быстро, как появился. Они остались в полной тишине. Только шепот, едва слышимый, доносился откуда-то из глубины архива. Иван Павлович понял, архив скрывает не только секреты. Здесь есть что-то, что не должно было существовать. Тусклый свет ламп пробивался сквозь густую тьму, висящую над рядами архивных стеллажей. Воздух становился тяжелее с каждым шагом. Иван Павлович молчал, всматриваясь в едва видимые тени, словно пытался услышать несуществующий звук. Артем Сумеров шел следом, сжимая в руках фонарь, который начал слегка дрожать. Зоя Соколина шла последней. Ее взгляд скользил по рядам папок, но она не могла избавиться от чувства, что кто-то наблюдает за ними из темноты. «Так», — наконец прервал молчание Павлович, — «мы идем к хранилищу архива номер 56. Если кто-то хочет передумать, сейчас самое время». Зоя остановилась. «Мы здесь не для того, чтобы бояться, Иван Павлович. Если вы не можете объяснить, что здесь происходит, мы разберемся сами». Ее голос звучал твердо, но в глазах мелькнуло сомнение. «Я не боюсь, Зоя Николаевна», — ответил архивариус, «но это место уже поглотило троих. Никто не знает, куда они делись. Мы имеем дело с чем-то, что не поддается объяснению». Хранилище находилось глубоко в лабиринте архивов. Металлическая дверь была заперта на массивный замок, который Павлович открыл дрожащей рукой. Когда дверь открылась, их встретил холодный воздух, будто комната не принадлежала зданию, а вела в другой мир. Помещение было небольшим, узкие стеллажи, на которых лежали аккуратно пронумерованные папки. На каждой красовалась цифра 56 с буквенными литерами и добавочными цифрами. Артем включил фонарь, осветив ближайшие полки. «Здесь все началось», — пробормотал Павлович. Зоя подняла одну из папок. Она была тяжелее, чем ожидалось, и будто излучала тепло. На обложке не было никаких пометок, кроме того самого странного символа — круга с расходящимися линиями. «Почему эти папки такие важные?» — спросила она, рассматривая символ. В 1924 году их передали из лаборатории при наркомате, начал Павлович, поглаживая ладонью собственную шляпу. Никто не знает, что именно в них содержится. Говорят, это были исследования, которые пытались понять природу аномалий. «Каких еще аномалий?» — резко спросил Артем, опуская фонарь. «Все, что связано с этими документами, не поддается логике. Люди, которые их читали, начинали видеть сны, будто строки в папках разговаривали с ними». Зоя вскрыла папку, игнорируя предостережение. На первых страницах были старые схемы, рисунки, покрытые неразборчивыми символами. Внимание ее привлек один документ. Он был написан на странном языке, который она не узнала. Кто мог это составить?
Этих людей уже нет. Никто не знает, что стало с группой исследователей, ответил Павлович. Пока они изучали содержимое, напряжение росло. Шаги где-то за их спинами становились все более явственными. Зоя обернулась, уверенная, что сейчас увидит кого-то в коридоре, но вместо этого перед ее глазами мелькнула едва заметная тень, быстро исчезнувшая между стеллажами. «Кто-то есть с нами», — тихо произнесла она. Артем подошел ближе к Павловичу, пытаясь скрыть дрожь. «Это невозможно. Мы закрыли двери. Здесь только мы». Но чувство, что они не одни, становилось все сильнее. Шаги раздались снова, на этот раз ближе. Зоя подняла фонарь, но свет не разгонял тьму. Вместо этого он, казалось, растворялся, оставляя углы помещения погруженными в густую черноту. «Нам нужно уходить», — твердо сказал Павлович. «Нет», — ответила Зоя, — «если мы уйдем, ничего не выясним. Эти документы — ключ ко всему». В этот момент свет замигал. Лампы, висящие под потолком, начали гаснуть одна за другой. Павлович схватил Зою за руку, пытаясь вытянуть ее из комнаты, но было слишком поздно. Свет полностью погас, и тьма накрыла их. Шепот заполнил пространство, множество голосов, перекрывающих друг друга. «Вы слышите это?» — выдохнул Артем, оборачиваясь. Павлович знал этот звук. Это были слова, но он не мог разобрать их, словно язык был ему незнаком. Шепот стал громче, превратившись в гул, и тут они увидели это. Из темноты выползла тонкая полоска света, похожая на линию двери. Она начала расширяться, становясь ярче. В ее центре появилась фигура, высокая, с нереально длинными руками. Она стояла неподвижно, как будто ждала их. Зоя сделала шаг вперед, будто подчиняясь невидимому зову. Павлович резко дернул ее за руку, пытаясь удержать, но фигура вдруг двинулась. Она не шла, а словно скользила по полу, не издавая ни звука. «Бежим!» — закричал он, вытаскивая Зою из комнаты. Артем, ослабевший от страха, побежал следом. Когда они выбрались в коридор, дверь за ними захлопнулась с оглушительным стуком. Они остановились только в центральном зале. Зоя тяжело дышала, не в силах произнести ни слова. Павлович, опираясь на стену, обхватил голову руками. «Что это было?» — выдавил Артем. «Я не знаю», — ответил Павлович, наконец подняв голову. «Но это не должно было быть выпущено». Зоя посмотрела на папку, которую все еще держала в руках. «Это не просто документы. Это что-то живое». Шепот вновь раздался вдалеке, но теперь он звучал, словно приближался. «Они не остановятся. Они знают, что мы здесь», — прошептал Павлович. Холодный воздух в архиве становился все тяжелее, пропитывая каждую клетку тела, будто сама атмосфера этого места пыталась проникнуть внутрь. Иван Павлович сидел за тяжелым деревянным столом в зале для чтения. Его пальцы дрожали, когда он водил ими по пыльной поверхности. Лампа на столе мерцала, то ярко вспыхивая, то угасая, оставляя их в полумраке. Зоя молча сидела напротив, уставившись на папку, которую все еще прижимала к груди. Ее дыхание было прерывистым, словно она пыталась успокоиться, но мысли о том, что они видели, не отпускали. «Мы совершили ошибку», — наконец произнес Иван Павлович, не поднимая глаз. Его голос прозвучал устало, почти безжизненно. Зоя резко вскинула голову. Ее взгляд был острым, но в глубине глаз читалась растерянность. «Ошибку? Вы так говорите, будто мы специально искали это проклятие». Ее голос прозвучал громче, чем она хотела, эхом разлетевшись по залу. «Мы не искали, но нашли», — тихо ответил Павлович, наконец подняв голову. «И теперь все зависит от того, что мы будем делать дальше».
Он оглядел помещение. Зал, который всегда казался ему надежным убежищем от хаоса внешнего мира, теперь был пропитан странным холодом. Тени на стенах двигались, хотя источников света не прибавилось. «Вы это видите?» — внезапно спросил Артем, нарушив молчание. Он стоял у окна, его лицо было бледным, а глаза широко раскрыты. «Вижу, что?» — насторожилась Зоя, поворачиваясь к нему. Артем указал на стекло. Снаружи должно было быть видно освещенные фонарями улицы Москвы, но вместо этого за окном раскинулось что-то другое. Это был странный пейзаж, бескрайние пустые поля, темное небо, в котором клубились черные облака, а вдалеке виднелись неясные очертания каких-то фигур. «Это не может быть правдой», — выдохнула Зоя, подходя ближе. «Я видел это и раньше», — сказал Артем, не отрывая взгляда от окна. «Когда мы открыли ту дверь, это место пытается вытеснить наш мир». Иван Павлович медленно поднялся. Его лицо исказилось в выражении, которое трудно было назвать страхом. Это была смесь понимания и ужаса. «Это не просто место», — произнес он, — «это живая сущность. Архив — это не только документы, это врата». Зоя обернулась к нему, ее руки крепче сжали папку. «Вы знали? Вы знали об этом?» «Я знал, что есть что-то странное, но я не знал, что это заходит так далеко», — признался Павлович. Несмотря на страх, Зоя не могла отпустить папку. Символы на ее обложке, странный круг с расходящимися линиями, притягивали ее взгляд, будто шептали что-то неразборчивое, но важное. «Эти символы, — наконец произнесла она, — я видела их раньше». Иван Павлович удивленно посмотрел на нее. «Где?» «В одном из старых дел, которые я изучала в архиве Центрального аппарата. Это был отчет о научной экспедиции в 1924 году. Они исследовали аномальные зоны, как это было названо, места, где люди исчезали, где видели странные явления. Эти символы были на документах той экспедиции». Артем обернулся. Его лицо приобрело странное выражение, как будто он уже понял то, о чем Зоя говорила. «Вы хотите сказать, что эти папки связаны с теми зонами?» Зоя кивнула. «Именно так. Я думаю, что эти папки, не просто записи. Это ключи, они могут открывать эти зоны». Павлович медленно провел рукой по лицу, пытаясь собрать мысли. «Тогда получается, что люди, которые здесь пропали, они не просто пропали, они были затянуты», — закончила Зоя. Ее голос стал почти шепотом. Пока они говорили, что-то начало происходить. Вдали, в коридорах архива, послышались шаги. Они были медленными, но четкими, словно кто-то приближался. Артем первым обратил на это внимание. «Кто-то идет», — прошептал он, его голос дрожал. Павлович схватил фонарь и направился к двери, но за ней было пусто. Только тишина, казалось, обволакивала все вокруг. «Тут никого нет», — сказал он, возвращаясь, но как только он закрыл дверь, шаги возобновились. На этот раз они были ближе. Зоя вскочила, крепче прижимая папку. «Они не перестанут. Мы открыли что-то, что не может быть остановлено», — сказала она, глядя на Павловича. Тот посмотрел на часы. Они все еще показывали 3 часа ночи. Время застыло, как будто архив сам остановил его. «Мы должны найти способ закрыть это», — твердо сказал он. «Если это правда ключи, они должны быть уничтожены. Но если мы уничтожим папки, мы никогда не узнаем, что произошло», — возразила Зоя. «Знание не стоит того, чтобы жертвовать жизнями», — резко ответил Павлович.
Когда они начали выбираться из центрального зала, в глубине архива снова появился тот самый свет. Тонкая полоска, словно линия двери, медленно расширялась, и из нее вновь проступила тень. На этот раз она двигалась быстрее, длинные конечности скользили по полу, как змеи, оставляя за собой следы. «Уходим!» — закричал Павлович, хватая Зою за руку. Артем медлил. Он словно был загипнотизирован. «Нет, оно зовет меня», — пробормотал он, делая шаг к свету. «Артем, не смей!» — закричала Зоя, но парень уже вошел в освещенный круг. Тень обвила его, и свет погас. Павлович и Зоя остались одни в кромешной тьме, окруженные звуком шепота. «Мы теряем контроль», — прошептал Павлович. Зоя держала папку так, будто от нее зависела их жизнь. «Если мы не найдем способ остановить это, — наконец сказала она, — архив поглотит нас всех». Тишина, которая окутала архив после исчезновения Артема, казалась не просто гнетущей, но живой. Шепот, ранее едва различимый, теперь не смолкал. Иван Павлович и Зоя сидели в центральном зале, каждый вцепившись в край стола, словно это могло удержать их в реальности. Свет лампы мерцал, то угасая, то вспыхивая с новой силой. Зоя не выпускала из рук папку. Ее взгляд был прикован к странному символу на обложке, но в голове вертелось только одно — как это остановить? «Мы должны уничтожить ее», — наконец прервал молчание Павлович. «Вы думаете, это поможет?» — резко ответила Зоя. Ее голос дрожал. «А что еще мы можем сделать? Этот архив уже не просто место. Он забирает нас. Если мы не попробуем...» Зоя вздохнула и положила папку на стол. Ее руки все еще дрожали, а глаза блестели от страха, но она старалась сохранить спокойствие. «Если мы уничтожим ее, мы никогда не узнаем, что происходит. Что, если это не единственная папка? Что, если это только часть чего-то большего?» Иван Павлович замолчал. Его лицо стало напряженным, и на мгновение он выглядел как человек, который уже принял решение, но не был уверен, хватит ли ему сил, чтобы его выполнить. «Тогда мы должны пойти глубже», — наконец произнес он. «Вы хотите вернуться в хранилище?» — с ужасом спросила Зоя. «Не только. Эти схемы, которые мы видели, они показывают тоннели под архивом. Мы должны узнать, что там». Иван Павлович вооружился фонарем и небольшим топором, который нашел в шкафу с аварийным инвентарем. Зоя последовала за ним, крепко прижимая к себе папку. Ее шаги были быстрыми, но неуверенными. Тоннель, о котором шла речь, находился в самом дальнем углу архива. Старинная дверь, покрытая слоем пыли и паутины, вела вниз к узкому спуску, который уходил вглубь здания. «Как вы узнали об этих тоннелях?» — спросила Зоя, когда они спустились на несколько метров. «Я не знал. Эти схемы... Они были спрятаны в папке. Я не думаю, что кто-то из нас раньше видел их. Они словно сами хотят, чтобы мы пошли туда». Зоя не ответила, но ее дыхание стало тяжелым. Спуск занял несколько минут, но казалось, что он длился вечность. Узкий проход расширился, открыв перед ними просторное помещение, напоминающее древний склад. Потолок терялся в тени, стены были покрыты странными знаками, похожими на те, что они видели в папке. «Это что, храм?» — прошептала Зоя. «Не знаю», — ответил Павлович, осматривая стены. В центре помещения стоял массивный каменный стол, вокруг которого были разбросаны древние свитки и книги. Иван подошел ближе, внимательно рассматривая все, что попадалось ему на глаза. Одна из книг выглядела особенно странно. Ее страницы были из черного материала, а текст — серебряными буквами. «Что это?»
— спросил он, поднимая книгу. Но как только он открыл ее, из глубины тоннеля донесся звук. Это был не просто шепот, это был вой, глубокий, болезненный, словно кто-то мучился в агонии. «Мы не одни», — прошептала Зоя, сжимая папку. Свет фонаря выхватывал из тьмы лишь фрагменты пространства, но вокруг них что-то начало двигаться. Шаги, мягкие и едва слышимые, окружали их. «Назад!» — крикнул Павлович, хватая Зою за руку. Но путь назад был уже закрыт. Прямо перед ними возникла та самая полоска света. Она расширялась быстрее, чем прежде, превращаясь в сияющую арку. Из арки вновь вышла тень. Теперь их было две. Они двигались быстрее, чем могли представить. «Беги!» — закричал Павлович, толкая Зою в сторону. Тоннели казались бесконечными. Зоя бежала, не оглядываясь, чувствуя, как стены будто сжимаются вокруг нее. Шепот преследовал ее, становясь все громче. Она остановилась лишь тогда, когда уперлась в тупик. Павлович вскоре догнал ее. Его лицо было покрыто потом, а дыхание стало хриплым. «Мы не можем вернуться», — выдохнул он. «Они не отпустят нас». Зоя посмотрела на папку, которую все еще держала. Ее символы светились в темноте. Это их источник. Они привязаны к этому. «Тогда уничтожь ее», — твердо сказал Павлович. Зоя посмотрела на него, ее руки дрожали. «А если это не остановит их?» Он положил руку на ее плечо. «Если мы ничего не сделаем, они заберут нас. Мы не можем позволить им выйти за пределы этого места». Она кивнула. Дрожащими руками открыла папку и вырвала первую страницу. Слова на бумаге словно кричали, но это был не звук, а что-то в голове, проникающее в саму душу. Зоя поднесла зажигалку к краю бумаги. Огонь быстро охватил лист, и в тот же миг шепот прекратился. Но только на мгновение тени завыли, их движения стали хаотичными. Одна из фигур протянула длинную конечность в сторону Зои, но Павлович бросился вперед, рубанув по воздуху. «Жги!» — закричал он. Зоя уничтожала лист за листом, пока папка не превратилась в горстку пепла. Когда последний лист исчез в огне, свет начал меркнуть. Фигуры замерли, их очертания начали распадаться. Павлович и Зоя остались одни в темноте, окруженные лишь запахом гари. Тишина вернулась. Впервые за долгие часы архив перестал дышать. «Они ушли?» — прошептала Зоя. Иван Павлович оперся на стену, его силы были на исходе. «Я не уверен», — ответил он. Вдали снова послышался шепот. Эта папка была не единственной. Мрак в архиве больше не казался чем-то живым, он стал частью самого пространства. Иван Павлович и Зоя стояли в узком тоннеле, освещенном единственным фонарем. Огонь, уничтоживший папку, оставил едва уловимый запах гари, но с каждым мгновением тишина становилась все глуше. «Мы уничтожили ее», — тихо сказала Зоя, опускаясь на холодный пол. «Почему они не ушли?» Павлович молча смотрел в темноту. Его лицо было напряженным, но в глазах читалась усталость. «Потому что они никогда не были связаны только с одной папкой», — наконец произнес он. «Это было только начало. Эти вещи, они были здесь задолго до нас». Зоя подняла голову. Ее руки дрожали, но в ее взгляде мелькнула решимость. «Если это только начало, то где конец? Как это остановить?» Иван Павлович обернулся к стене. Символы, которые раньше были едва различимы, теперь светились слабым красным светом. Он провел рукой по камню, словно пытаясь понять, что скрывается за этими знаками. «Конец там, где все началось», —
ответил он. «Нам нужно вернуться». Поднявшись по узкому тоннелю, они снова оказались в центральном зале архива. Но теперь все выглядело иначе. Стеллажи, которые раньше были покрыты пылью, стали гладкими, словно их кто-то тщательно вычистил. Бумаги на полках выглядели новыми, но тексты на них исчезли, оставив только чистые страницы. «Что здесь происходит?» — прошептала Зоя. Павлович поднял фонарь, освещая пространство. «Архив меняется. Он не хочет, чтобы мы нашли то, что ищем». Они прошли мимо стеллажей, которые становились все более странными. Один из рядов был усыпан книгами, которые казались одинаковыми, но каждая из них при ближайшем рассмотрении менялась. Обложки исчезали, страницы становились пустыми, а затем появлялись новые слова. В дальнем углу зала снова появился тот самый свет. Полоска, напоминающая дверь, медленно расширялась, но на этот раз из нее не вышла тень. Вместо этого они услышали голос. «Почему вы вернулись?» Голос был глубоким, странным, будто шел откуда-то изнутри стен. Зоя замерла. Ее дыхание стало прерывистым. «Кто вы?» — крикнул Павлович, направляя свет фонаря в сторону двери. Ответа не последовало. Вместо этого свет арки начал мерцать, и помещение наполнилось шепотом. На этот раз он был громче, почти оглушительным. Зоя закрыла уши, ее лицо исказилось от боли. «Мы не можем оставаться здесь!» — закричала она. «Нет», — твердо ответил Павлович, — «это наш единственный шанс. Мы должны пройти через эту дверь». Они подошли ближе, свет стал ослепительным, и Зоя почувствовала, как земля под ногами начала дрожать. «Что, если это ловушка?» — прошептала она. «У нас нет выбора», — ответил Павлович. Они шагнули внутрь арки. Мир за дверью не был похож на что-либо из их опыта. Они оказались на бескрайней равнине, где небо было черным, а земля светилась слабым серебристым светом. Повсюду раздавался шепот, и вдалеке виднелись фигуры, которые двигались медленно, словно сквозь вязкий воздух. «Это место», — начала Зоя, но замолчала, не находя слов. «Это их мир», — ответил Павлович. Фигуры начали приближаться. Теперь они могли разглядеть их лучше. Это были человеческие силуэты, но их лица были лишены черт, а тела странно искаженными, как будто они не существовали полностью в одном измерении. «Они хотят нас здесь», — сказала Зоя, ее голос дрожал. «Мы не дадим им взять нас», — твердо ответил Павлович, поднимая топор. Фигуры окружили их. Шепот стал настолько громким, что, казалось, он разрывает сознание. Зоя схватилась за голову, пытаясь сопротивляться, но ее ноги подкосились, и она упала на колени. Иван Павлович встал перед ней, защищая ее своим телом. «Это не конец», — сказал он. Его голос был твердым, но в нем слышалась нотка отчаяния. Вдруг Зоя заметила что-то на земле. Прямо под их ногами был символ, тот самый круг с расходящимися линиями. Она дотронулась до него, и ее тело пронзила волна энергии. «Это ключ», — прошептала она. «Это должно закрыть их врата». «Что ты делаешь?» — закричал Павлович, но Зоя уже начала рисовать на земле что-то, что видела в документах. Фигуры стали двигаться быстрее, но когда она закончила, земля начала дрожать. Свет внезапно погас, и мир начал распадаться. Когда они очнулись, они снова были в архиве. Все вокруг выглядело так, как раньше. Пыльные стеллажи, слабый свет ламп. Зоя сидела на полу,
Ее руки были покрыты порезами, но она все еще дышала. Иван Павлович помог ей встать. «Они ушли?» — спросила она. «Я не знаю», — ответил он, — «но архив больше не дышит». Они посмотрели на часы. Время снова пошло. Зоя вздохнула с облегчением, но в тот момент на столе перед ними появилась новая папка. На ее обложке красовался знакомый символ. «Это не конец», — прошептала она.